Заехал такой вот автомобиль Fiat Punto с дизельным 1.3 двигателем. Клиент обратился, проблема тарахтит в моторе что-то. Те предположения на цепь, потому что он его не менял ни разу, говорит. Сняли переднюю крышку ГРМ. А здесь вот так вот цепочка телепается. Добавок ко всему, вот такие вот запчастюхи нашли в поддоне. Это пластиковая деталь от успокоителя, а это металлические запчастюхи, которые вот от самого успокоителя уже цепа перетер, и они попали в поддон и телепались. Эту ступицу я снял. Короче, одним словом, когда тебе фартануло.